Почему природе человек не нужен, а человек кайфует на природе? Хотя природа безразлична к человеку, потому что природа по эволюции стоит, любое растение, дерево, выше по эволюции, нежели человек. Человек – это сам по себе вампир, паразит. В принципе, паразитарной энергии ему постоянно нужна энергия, которую он черпает извне. А каждое растение в природе имеет закольцованный, самовоспроизводящийся тор. Энергия течет, воспроизводится из источника самостоятельно. Поэтому на природе человек гармонизирует свои нестабильные паразитарные поля. И каждый человек по эволюции стремится к этому самовоспроизводящемуся тору энергетическому.